Всем большой привет! Это новый влог. Я решила прям сразу начать со своих покупок с Фикспресс, потому что я знаю, что очень многим это интересно. Смотрите, какой я большой пакет притащила из магазина, хотя, если быть откровенной, там не очень много покупок, просто есть такие объемные достаточно вещи, поэтому буду сейчас с вами всем этим по порядочку делиться. Ходила в этот раз я в магазин вместе с Алисой, она вот затребовала вот эту вот потрясающую баночку с желатинками, с мармеладками. Здесь почти все заполнено желейными мишками, за исключением пары червячков, которые Алиса практически сразу же постаралась оттуда достать и съесть. Не скажу, что мне прямо не очень нравятся. Они на вкус и на запах очень какие-то химозные. Но Алисе нравится. А кто я такая, чтобы спорить? Если ребенок хочет мармеладки, иногда можно купить. Смотрите, какую штуку я купила. Это что-то удивительное. Щетка чистящая 14 на 8 сантиметров. Я такую ни разу не видела. Мне очень нравится ее покрытие. Она такое вот реально с хорошей абразивностью, чтобы оттирать застаревшие там, допустим, пятна жира или еще что-нибудь. Я посмотрю, как она работает, но сама по себе она достаточно такая плотная, вот с такими, знаете, мелкими частичками, которые и должны все это дело оттирать. Стоила эта штука недорого, так что если вдруг она совсем не будет выполнять свои обязанности, мне не будет слишком сильно обидно. Сейчас покажу самые объемные свои покупочки, которые заняли практически весь пакет. Это вот такое вот сборище контейнеров. У меня здесь 10 штук. В магазине они были в нескольких цветах. В голубом, в нежно-нежно-салатовом и вот в таком вот, я даже не знаю, этот цвет очень-очень-очень слабенького кофе с молоком. Как мне кажется, сейчас я достану хотя бы один. Вот так вот выглядит один контейнер. У него тут с одной и со второй стороны вот такие вот ручки классные. Размер 23 на 15,5 на 12 сантиметров. Я очень запасливый просто человек, поэтому я решила взять эти контейнеры про запас. Сейчас конкретно я их никуда не могу поставить, но мы будем переделывать двухэтажный гараж, там будет моя съемочная студия. И вот для всех моих материалов, для всех своих рукодельных запасов, вот эти вот ячейки мне очень хорошо подойдут. Стоили они по 2 белорусских рубля. Я думала, кстати, что они будут стоить дороже. Я забрала все, кстати, контейнеры именно такого цвета, которые были в наличии в магазине. И если будет у них завоз и будут еще такие, я думаю, что докуплю еще парочку, потому что по категориям рассортировывать все материалы очень-очень удобно, потому что ты точно знаешь, в какой корзинке у тебя что будет находиться. Ведь можно же сюда классные такие черные стикеры наклеить и белым маркером подписать, что внутри находится. Вот такая вот крутая идея меня посетила. Но мы с вами топаем дальше. У нас с вами Пасха впереди, а это значит, что скоро надо будет красить яйца и украшать их. Алиска выбрала вот такие вот 2 набора с наклейками. На одном у нас такие милые, красивые кролики, а на втором цыпляточки. Очень такие милые наклейки. Не знаю, как хорошо они будут наклеиваться вообще в принципе на яйца. Теперь я задумалась о том, что, скорее всего, это не на яйца. Но уже, как говорится, поздно. Наклейки куплены. Я думаю, что Алиса точно найдет, куда их приклеить, потому что прям ей очень они понравились, вот эти вот милашки. А по поводу кроликов я вообще балдею. Кролики на самом деле очень мило смотрятся. И еще 2 набора с наклейками выбрала я. Но это переводные картинки. Они, в принципе, предназначены для того, чтобы переводить на яйца эти картинки. У меня здесь вот такие вот цветочки. Тут у меня сирень или гортензия и разные какие-то ягодки, а с этой стороны у меня попугай, птицы и в красных оттенках цветы. Сзади есть даже инструкция по тому, как переводить эти картинки на яйца. Поэтому будем заниматься этим вместе с вами. Хочется мне в этот раз на Пасху чего-нибудь интересненького, потому что просто луковой шелухой красить яйца, как-то, знаете, уже мне поднадоело. Вы напишите в комментариях, пожалуйста, чем вы красите яйца. Мы раньше красили обычными покупными красителями, но мне хочется поэкспериментировать, потому что я точно знаю, что очень много именно естественных красителей есть, допустим, каркаде, по-моему, даже красная капуста красит, много разных вот таких вот именно естественных красителей в продуктах. Я вот думаю, может на самом деле как-то подзапариться в этот раз и покрасить яйца натуральными, невредными красителями. И эта штука для Алисы куплена. Здесь 4 заколочки, но в этот раз заколки мы брали прям супер объемные. Сейчас я их открою и вам покажу. Вот такая милота. Вы знаете, что очень мне понравилось, что внутри в пластиковом корпусе здесь такие вот сыпучие разные
маленькие пайеточки в виде сердечек. Здесь у нас клубнички резиновые, а здесь у нас резиновые зайки. Такие милые-милые. Давайте посмотрим, как это работает на моих кучеряшках сегодня. Буду сидеть вот таким красивым зайчонком. Но она сама их выбирала. Самое главное, чтобы они держались на ней хорошо, потому что чаще всего из садика она приходит с изрядно подпорченной прической, потому что она как ракета. Она реально неуправляемая ракета. Купили в этот раз с Алисой вот такое жидкое мыло, но такого нежно-нежно-розового оттенка. И оно написано, что овсяное. Здесь прям целый килограмм, почти что 1000 миллилитров. О, запах прям вообще очень-очень классный. Такой нежный, очень-очень ненавязчивый. Мы долго спорили с Алисой, какое именно взять мыло. Она настаивала на медовом, а я вот на овсяном. По итогу я воспользовалась своим служебным положением и решила окончательно в свою пользу, какое мыло брать. Взяли овсяное. Но я вот не жалею, потому что запах и цвет очень-очень классный. Мыло у нас жидкое уходит очень-очень быстро, потому что моем мы руки часто. У нас в доме много, поэтому мыло жидкое уходит в лед просто. Две последние покупочки, которые я хотела вам показать, это вот такие вот классные чашки. Вы знаете, что меня подкупило? Догадайтесь. Конечно же, это их цвет. Боже мой, кучеряшки лезут прямо в рот и в глаза. Мне очень нравятся такие, вы знаете, пастельные нейтральные цвета. Конкретно этот цвета очень-очень крепкого кофе с маленьким количеством сливок. А это уже сливки с кофе. Это такие очень красивые нейтральные цвета, которые мне очень нравятся. Я уверена на 100%, что мама скажет, куда еще кружки? У нас кружек уже выше крыши. Надя, перестань покупать кружки. Но я не могла просто в этот раз отказаться от этой радости и купила вот таких вот две. Каждая из них по 350 миллилитров. Видите, какие они? Внутри они такие кремовые, а снаружи разных таких прикольных оттенков. По-моему, там еще были в других цветах такие же кружки, но я выбрала те, которые мне больше понравились. Тут как раз у меня чек еще сохранился. Я потратила 43 белорусских рубля на весь этот пакет с покупками. Это немного, я скажу вам, потому что иногда у меня чек намного больше. В этот раз я себя сдерживала, покупала то, что я считала самым необходимым для нас, хотя многие могут со мной не согласиться. Вот такие вот были мне покупочки из Fix Price. А сейчас я, знаете, что покажу вам, что там новенького появилось, потому что там много классных, интересных вещей завезли, которые я для себя посчитала ненужными пока на данный момент. Некоторые вещи я хотела купить, но решила, что потом подожду. А для вас, я думаю, что это будет все очень-очень актуально, поэтому смотрите. Первое, что мне бросилось в глаза, когда я зашла в Fix Price, это вот такие классные декоративные кашпо. Они предназначены для цветов, есть в виде кувшинчиков и в виде леечек в разных цветах. Новое поступление статуэток. В этот раз прям очень они симпатичные. Здесь ламы, лошади, единороги. Смотрится просто супер милашно. Из новенького нашла вот такие угловые органайзеры для кухни, многоярусные. Конкретно эти в 3 цветах, в черном, сером и белом. Новые копилочки завезли. Они в виде чашки, которая похожа на совушку. В одном из глаз у совы прорезь как раз-таки для монеток. Ну, а на дне затычка. Я очень люблю разные статуэтки в Fix Price, но вот эти птички просто украли мое сердце. В белом цвете смотрится очень минималистично и красиво. Пасхальная тема, конечно же, это вот такие вот курочки с углублениями для яичек. На каждой курочке размещается 5 яиц. Вазочек, мне кажется, никогда не бывает много. Здесь они в 3 цветах: в сером, в кремовом и в нежно-розовом. Продолжается пасхальная тема вот такими вот украшениями и красителями для яиц. Порывалась купить, но решила, что справлюсь своими силами. В бьюти-зоне Fix Price я нашла классные косметички. Верхняя часть из сеточки сделана. Новые зеркала двусторонние также завезли. Здесь они у нас представлены в черном и в белом цвете. И вот такие вместительные косметички. Верхний ярус у них прозрачный, а нижний, который побольше, он из кожзама. Следующие новинки специально для тех, кому нравятся декоративные полочки. Они представлены в нескольких формах и в 2 цветах, в черном и в белом. Нашла еще и вот такой вид кашпо для цветов. Если бы внутри была дырочка, реально можно было бы использовать как лейку. Для маленьких девочек тоже очень много разных новинок в отделе с украшениями для волос. Разные заколки, резинки и все с такими классными помпончиками.
Эта расческа с ламой и с сыпучими звездочками просто похитила мое сердечко. Посмотрите, какая это красота и милота. Ну и, конечно же, заколочки для маленьких принцесс в разных цветах. Еще вот такие заколочки с помпончиками. Пасхальная тема продолжается бумажными подставками под приборы. В каждом наборе по 35 штук. В отделе с кухонной утварью появились вот такие вот овощечистки. В наборе 2 штуки. Очень понравилось мне вот это сито. Думаю, что обсыпать с помощью этого маленького сита пироги сахарной пудрой будет очень удобно. Появились также деревянные подставки под бумажные полотенца. Я бы взяла себе одну, но у нас рулоны с бумажными полотенцами намного толще. Они сюда просто не подойдут. Впервые увидела шприц кондитерский, кстати, Fix Press с 4 разными насадками. Но раз уж мы пошли по посуде, поделюсь еще вот такой вот формой для Пасхи. Есть также силиконовые формы для кулича диаметром 18 сантиметров. Эти тарелки от Luminark просто любовь с первого взгляда. Знаете почему? Во-первых, они серые, плюс у них такие еще классные разводы, очень интересно смотрятся. Из новиночек там, кстати, появились просто шикарные кружки. Смотрится очень дорого, очень красиво и по-винтажному. А эти кружки прям меня в детство окунули. Я помню давно, что у нас была такая, по-моему, кружечка. Уже показывала вам пластиковые контейнеры. В разных цветах представлены. Есть также ажурные. Помыла все свои насадки для валиков. Конкретно эти у меня после акриловой водорастворимой краски, поэтому отмываются они очень хорошо. Те, которые у меня после эмали, которые моются только растворителем, я обычно их не мою, а просто выбрасываю, потому что отмывать их получается муторнее, чем просто взять и купить новые. Но вот эти вот я отмыла, пускай сохнут, и можно будет снова красить. Заходим в наш маленький тамбур. Посмотрите, мы уже расположили здесь нашу полку для обуви. Пришлось ее с этой стороны чуть-чуть подрезать, потому что она просто не влазила по размеру сюда, вот здесь вот на 2 сантиметра, потому что нам просто из вот этой вот петли, которая вот здесь вот выпирает, просто не залазила туда к стеночке. Сейчас мы это все протрем, и она у нас уже будет здесь стоять. Я думаю, что это очень классный такой вариант, тем более весной, летом и осенью спокойно можно здесь оставлять обувь, за исключением, конечно, зимнего периода, потому что если боитесь, что типа там обувь перемерзнет, это для кожи, может быть, будет плохо, поэтому лучше не оставлять. Но сейчас у нас весна только в самом начале, можно еще на месяцев 6 здесь точно обувь свою размещать. А с этой стороны у нас будет находиться, как я вам говорила уже, шкаф, который мы переделали, он раньше стоял в моей комнате. Единственное, что здесь мы уже подшили потолок, но мы решили, что помимо этой лампочки можно сделать еще лампочку вот здесь вот на выходе. Поэтому надо будет снять вот этот вот средний лист гипсокартона, проштробить дырочку вон там вон и запитать еще один светильничек уже на выходе. И здесь еще один будет светильничек. Так что будет у нас такая зона здесь раздевательная. Меня в последнее время реально штормит, сильно крутит. Не знаю, с чем это связано, но я за собой замечаю, что я это отслеживаю. Самое главное, что я это понимаю, что это происходит. Происходят не очень хорошие вещи, но я пока ничего с этим не могу делать, да и в принципе не хочу. Почему? Дело в том, что когда какие-то важные моменты мы дома обсуждаем, либо какие-то решения принимаем касательно каких-то достаточно серьезных вещей, касательно ремонта, либо покупок, либо еще чего-нибудь, я понимаю, что я абсолютно категоричный, непреклонный и упрямый человек. Потому что если я хочу что-то, и это не совпадает с мнением большинства, мне все равно. А если меня еще очень активно переубеждают, то я сделаю еще и назло. Я не знаю, почему это происходит. Хотя, возможно, знаю. Дело в том, что я сейчас просто отрываюсь за то время, когда я не могла позволить себе отстаивать свое мнение, свою точку зрения. И я понимаю, что мне просто нужно это прожить, пережить, для себя просто понять, что это скоро закончится. В прошлом влоге я рассказывала вам про то, что собираюсь перекрашивать машину. Никому не нравится тот цвет, который я выбрала. Я хочу покрасить машину в нежно-нежно-розовый цвет. Это мой бзик, это мои тараканы. Первое время предлагали просто оставить ее в черном цвете, просто перекрасить заново, чтобы она была уже такая красивенькая, типа новенькая. Потом, когда я сказала, что я не хочу оставлять ее в черный цвет, мне предлагали другие цвета. Мятный предлагали, Лиса предлагала красный, мама предлагала желтый хотя бы.
а я хочу розовый. Такое какое-то непонятное противостояние сейчас происходит у меня со всем миром. Я пытаюсь кому-то что-то доказывать. Что бы ни происходило, я все равно сделаю так, как мне хочется. Я не знаю, насколько это хорошо, я не знаю, насколько это плохо, но я сейчас очень-очень рьяно отстаиваю свои личные границы. Я прям вот категорично настолько в некоторых моментах, что это меня саму напрягает. Но я понимаю, что это нужно делать. Почему? Я таким образом учу себя отстаивать свои личные границы. Я даю другим понять, что не стоит продавливать какие-то свои вещи в мою сторону, потому что мое мнение имеет значение. Мне иногда еще кажется, что это идет все из детства. На тот момент, когда я была в возрасте пубертатном, это школьный возраст, я абсолютно ничего такого себе кардинального не позволяла. Не била себе татухи, не красила волосы в ядерный какой-нибудь розовый или зеленый цвет. Я носила очень сдержанные такие элегантные вещи. Мне сейчас вот этот вот максимализм свой, который я не проявляла в то время, когда его нужно было проявлять, но вот сейчас все вырывается наружу, и я хочу покраситься в красный цвет. Я хочу себе сделать татуировку, я хочу покрасить машину в розовый цвет. И я понимаю, что если я сейчас этого не сделаю и буду в себе глушить вот эти вот вещи, оно все лет в 40, знаете, так выстрелит. И тогда уже, если все это начну делать, это будет намного более странным, чем если бы я сейчас это делала. Поэтому я сейчас даю себе возможность каким-то образом так вот протестовать, да, высказывать свое мнение, с кем-то спорить, и я себя за это не ругаю, потому что это нужно прожить мне. И если я захочу себе сделать красные волосы или дреды, я это сделаю. Да потому что волосы — это не хвост, это не рука, они отрастут. Но я вот это вот жгучее желание экспериментировать в себе все-таки закрою, потому что не прожив это состояние, это будет свербить прям в пятой точке, и ты когда-нибудь все равно сорвешься. Поэтому в этом себе отказывать нельзя. И сейчас, пока монтирую это видео, решила все-таки с вами немножечко поговорить и объяснить некоторые моменты. Я когда рассказывала, что у меня сейчас творится вместе со мной, такие у меня перестройки идут в моем мышлении. Это все для меня на самом деле такое личное, и я этим с вами делюсь в надежде на то, что вы меня поймете и не станете осуждать. Я, в принципе, выбрала сейчас во влогах быть больше открытой, больше с вами делиться, рассказывать вещи, которые меня тревожат, рассказывать что-то, на самом деле, более личное, а не просто шопинг, одежда, какие-то бла-бла-бла, ни к чему не обязывающие разговоры. Мне хочется, чтобы все, что я вам преподношу, оно имело какой-то смысл для вас. Повод задуматься, повод поспорить иногда, повод переосмыслить свои какие-то приоритеты, своих тараканов. Поэтому я буду очень рада, если все, что я вам рассказываю, вы будете принимать очень терпимо, толерантно, не осуждая. Заранее вам спасибо. Ну все, оставила Лиску на танцах. Пойду в машину помонтирую немножко. Там детки вон в футбол играют. Погода такая классная. У меня есть час 20, чтобы поработать немножечко. Вот моя малышка. Если честно, пока что я ее не представляю в розовом, но мне кажется, это будет бомба просто. Как я поняла, сегодня в садике у кого-то был день рождения, Алиска привезла с собой кучу вот таких вот всяких разных сладостей, а я у нее уже успела подбрить все сосульки. Если я закашляюсь, это ужасно. Такое ощущение, что я выплюну все свои легкие, поэтому я все время ношу теперь с собой маленькие такие сосулечки, чтобы просто не кашлять. Когда в горле першит, это ад. Вот так вот я расположилась на своем подносике. Кстати, поднос этот мы тоже с вами делали вместе. Он очень удобный. Здесь у меня вот мой коврик для мышки, сам, собственно, ноутбук и поднос вот с такой вот мягкой штукой, чтобы коленкам тоже было очень удобно. А здесь еще вот такая вот ручка, за которую этот поднос я постоянно таскаю. Так как я очень часто Алиску вожу то в лесенку на занятия, то на танцы. Раза 4 в неделю точно куда-то выезжаю, где-то на час застреваю, поэтому я в это время всегда пытаюсь совместить приятное с полезным. То есть я пока жду Алису, я работаю, и это меня реально очень спасает, потому что успеваю я намного больше, хотя в это время могла просто тупо сидеть. У меня есть работа, которую я не могу никому делегировать, поэтому я сейчас открываю ноутбук и сажусь за монтаж. И нет, если вы думали, что я жалуюсь вам постоянно, то, что у меня не хватает времени, потому что мне так тяжело живется, нет, это вообще не поэтому. Я обожаю свою
работу. Мне очень нравится снимать. И, в принципе, в последнее время я полюбила монтировать, потому что научилась это делать быстрее, чем делала раньше. Просто я переживаю за то, что мне катастрофически не хватает времени. А так я все-таки очень люблю свое занятие и рада, что когда-то я к этому пришла. Мышку, кстати, для монтажа я использую вот такую вот игровую. Это Блади. Очень многие, я знаю, что работают и монтируют с помощью тачпада. У меня это реально не очень хорошо получается делать, поэтому я без мышки никуда. Ну давай, куда теперь ты его? Он огромный. Ёшки-матрёшки. Пойдем. Мы с тобой пойдем сейчас смотреть теплицу. Да, котеночек мой. У нас потихонечку продвигается работа с новым парником, который мы делаем из старых деревянных рам. Крыша у нас будет наклонная, делаем ее из реек 2х4. Лишнюю длину мы потом просто обрежем. Вот таким вот образом теперь выглядит с обрезанными рейками. Эти наклонные направляющие закрыли еще одной рейкой, чтобы натягивать пленку было удобнее. А теперь покажу, как у нас дела обстоят в уже готовом парничке. Я уже делилась в прошлом влоге, что именно мы посадили в нашем парнике, и все саженцы чувствуют себя просто замечательно. Ну, блин, слушайте, мне кажется, что будет круто вообще. Потому что парничков много никогда не бывает. Здесь будет дверь стоять. Вот каркас для двери сделана. Она тоже будет обтягиваться пленкой, как и вот на этом парнике тоже. Вот эти вот решили петли небольшие брать. И на них повесим дверь в парничке. Парник у нас еще до конца не доработан. Мы ждем хорошей погоды. Останется только зафиксировать пленку наверху, поставить дверь, и можно будет уже высаживать туда огурчики.